Всем привет, друзья! Меня зовут Петр, и я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня у нас на обзоре печь-камин компании Metabel Sena. Эта печь-камин рассчитана на обогрев помещения до 70 квадратных метров, то есть мощность данной модели составляет 7 киловатт. Далее мы также можем видеть, что модель представлена здесь в двух цветах. Если большинство печей-каминов они имеют один какой-то монохромный цвет, то здесь у нас используется антрацит вместе с элементами графита. Размер стекла в данном случае у нас будет 31 на 43 сантиметра, что в целом немало. Если мы также смотрим на стекло и соотношение всего остального корпуса, мы видим, что это все подобрано достаточно грамотно и смотрится органично. Также мы можем видеть две регулировки. Одна располагается снизу, одна сверху. Это регулировки контроля горения. К ним мы вернемся чуть позже. Снизу у нас имеется ящик, который закрывается с помощью магнита. Закрытие идет. Ниша данная может быть использована для каких-то средств, предназначенных для обслуживания камина, либо для лучины, скажем, небольших дров, щепы, которые будет использоваться для розжига, так как в этой нише температура будет комнатной. И пока мы еще не полезли вовнутрь, сразу скажем, что подключение дымохода здесь, оно есть как верхнее, так и заднее. Здесь вы можете выбирать, что для вас более предпочтительно, удобно в вашей ситуации. Чтобы нам попасть в камеру сгорания, необходимо воспользоваться ручкой, которая располагается с правой стороны. Она интегрирована у нас в корпус, чтобы не выделяться. Тянем ее на себя и, собственно, дверь в топочную камеру открывается. Здесь мы сразу можем видеть, что по контуру двери установлен керамический шнур, с целью того, чтобы исключить неконтролируемый приток воздуха в камеру сгорания. Если мы посмотрим уже в камере сгорания снизу, у нас сразу видно ниша под зольный ящик и в ней зольный ящик, что делает эксплуатацию более удобной и обслуживание. Значит, что у нас находится в самой камере? Первое, что мы видим, это ограждающая пластина, и хорошо, что она здесь есть, потому что как раз она нам нужна для того, чтобы когда здесь накопится определенное количество угля в процессе эксплуатации, чтобы он ни в коем случае у нас не выпадал. На дне у нас шамот. Если по стенкам вермикулит, на дне у нас лежит шамот. Это тоже очень хороший материал для футировки. Значит, вот, достали мы пластину из вермикулита. В чем его особенность? Первое, у него очень низкая теплопроводность. То есть, если у нас с одной стороны на нее воздействуют высокие температуры, с другой очень часто можно руку прилаживать. То есть настолько у него интересные в этом плане свойства. При этом он обладает хорошим отражающим эффектом. За счет чего, когда у нас стенки футированы вермикулитом, температура концентрируется внутри камеры сгорания, внутри очага, и тем самым повышает коэффициент полезного действия печи, тем самым делает выгорание древесины более хорошим, экологичным, продуктивным. Шамот в этом плане хорош тем, что когда он лежит на дне, хорош тем, что он обладает хорошим накопительным эффектом. Там, где у нас лежит уголь, большие температуры, он вот эту температуру за счет своих накопительных свойств, опять же, концентрирует. Вот. Ну и если мы возьмем шамот, его еще особенность в том, что он прочнее сам по себе. Поэтому мы можем не бояться, что у нас будем что-то ворочать, грубо говоря, кочергой, например, и повредим шамотную плиту. Также мы видим, что на двух пластинах по обе стороны имеются отверстия. Это отверстие дожига дымовых газов, то есть эта функция здесь есть. Если мы поднимаемся выше, если мы поднимаемся, мы также можем видеть пламя-отсекатель, который тоже здесь установлен для того, чтобы концентрировать температуру внутри камеры сгорания, а не выпускать ее в дымоход на улицу. При этом, если вот мы говорим о пламя-отсекателе, о футировке, как вы видели, все это можно спокойно демонтировать без каких-либо специальных навыков, инструментов, просто голыми руками. Устройство такое доступное, понятное, интуитивно, что тоже является плюсом при дальнейшей эксплуатации. Далее мы возвращаемся с вами к двум регулировкам, которые мы видим, верхняя и нижняя. Если мы смотрим на них со стороны дверцы, то мы видим, как при движении этих регулировок у нас регулируются зазоры снизу, приток воздуха осуществляется, и сверху. Далее, как распределяется этот воздух. Начнем с нижней регулировки, когда мы ее открываем, нежели закрываем. Ну, возьмем, открываем, мы ее открыли. У нас воздух попадает сначала вот в эту первичную камеру.
он сразу не может попасть в топку. Почему? Потому что у нас, мы видим, камера полностью ограждена керамическим шнуром. Когда этот шнур посредством закрытия дверки прижимается к корпусу, воздух уже уйти не может, тут образуется плотное прилегание. Потом отсюда он у нас попадает в камеру с зольным ящиком, и оттуда непосредственно идет уже подача под колосник. То есть, отталкиваясь от такого маршрута потока воздуха, мы можем сказать, что это первичный приток, который у нас на полную всегда открывается в момент розжига, то есть когда мы еще только разжигаем, мы полностью его открыли, и потом мы им уже в дальнейшем либо можем полностью закрыть, либо регулировать в процессе больше-меньше, там, в процессе горения. С верхним ситуация в принципе такая же, но с некоторыми особенностями. У верхнего задачи чуть больше. Помимо того, что верхний приток воздуха обеспечивает у нас регулировку горения, он еще отвечает за очистку стекла. То есть принцип изначально тот же самый. Воздух попадает в такую вот камеру небольшую, которая у нас полностью по контуру ограждена керамическим шнуром. Потом с этой камеры он попадает в ряд отверстий. И потом через эти отверстия он там проходит тоже определенный маршрут и выходит уже вот через этот канал. Опускается обязательно, вот здесь стоит вот этот зуб, вдоль него. Для чего? Для того, чтобы воздуху правильно задать направление, для того, чтобы он не сразу шел в камеру сгорания, его тянуло не туда, где он будет выжигаться, а он первостепенно направлялся на стекло, тем самым создавая воздушный барьер и не давая копоти и саже оседать на стекле. То есть вот эта система уже отвечает за то, чтобы у вас стекло было чистым в момент эксплуатации. И соответственно с этим мы понимаем, что когда мы эксплуатируем камин, эту задвижку закрывать полностью не надо. Нам всегда нужно, чтобы воздух сюда попадал, чтобы на стекле ничего не оседало. Длина дров в данном случае 32 сантиметра составляет, используемых здесь длина дров 32 сантиметра. По механизму закрытия, то есть несмотря на то, что у нас осуществляется открытие-закрытие одной ручкой, то самих крепежных механизмов здесь фиксирующих два, снизу и сверху. Это для того, чтобы дверка закрывалась максимально плотно, не провисала. Наверное, одним из самых важных аргументов в пользу этой печи камина будет ее цена. То есть на момент выхода ролика ее цена варьируется где-то $580-600. За печь камин с эффективной конвекционной системой обогрева с большим стеклом, вот в таких пропорциях, что-то аналогичное найти в таком ценовом диапазоне, ну, очень-очень-очень трудно. При том, что у нас здесь действительно футировка, она из вермикулита сделана. Это далеко не самый дешевый материал или бюджетный для футировок. Имеется полноценное каминное стекло с функцией очистки, ниша для хранения, зольный ящик. В принципе, если мы сравним в соотношении, особенно берем цена на данный момент и качество, то это один из таких лучших вариантов, если мы ищем что-то для, скажем, отопления дачи, небольшого дачного дома особенно, то это в принципе один из таких идеальных вариантов. При этом вес всего этого сооружения в районе 110 килограмм, то есть это немного, если мы рассматриваем по меркам каминов, каминных топок, и не требует какого-то особенного основания, там, заливать какую-то подушку, под него нет необходимости. Кроме того, если мы возьмем размеры, то есть ширина, высота нас, скажем так, не так интересует, а вот ширина, если мы возьмем, то она здесь 54 сантиметра. Это очень удобный компактный размер на тот случай, особенно если у вас уже есть дача, там есть какой-то ремонт, все, и вы хотите просто туда интегрировать отопительное устройство, как замену, например, или дополнение к кирпичной печи, что особенно, на мой взгляд, актуально, потому что когда мы приезжаем на дачу, очень часто там может стоять кирпичная грубка, и это все хорошо, но пока она прогреется, это занимает уйму времени. Здесь же при правильном подборе в районе 30-40 минут у вас тепло. Вот. Плюс еще мы получаем максимум эстетики. Если вы хотите для своей дачи недорогое отопительное устройство, эффективное, то это отличный вариант, вы можете рассмотреть. Приобрести его можно в наших салонах Минска и Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментариях. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч!